Интересно будет, конечно, что произойдет вот в ближайшие месяцы, когда придет ракетное оборудование, ракеты принял Госдепартамент США, несмотря на то, что на Трампа говорят, что он тут хочет снизить напряжение, прекратить войну, но мы обращаем внимание на факты. Госдепартамент и Сенат разрешили продажу ракет большей дальности воздух, поверхность Земли, большей дальности, и это может принести... Новый поворот войны. Потому что, а, F-16 уже есть, подвеска этих ракет делается, и, в принципе, можно стрелять очень точно по дальним точкам, куда раньше не могли стрелять а, вооруженные силы Украины. И тогда, возможно, будут очень большие разрушения в большем диапазоне. К чему это приведет? Я с опаской это жду. Либо они закончат до применения этих ракет, потому что эскалация может пойти на другой уровень. Может повысить эскалацию Российская Федерация? Я уверен, что может. Может ли повысить эскалацию Украина? Ну, вот так как говорят, ракеты, тоже может. А к чему приведет это на фронте? Россия еще не задействовала метод мобилизации. Тоже страшная вещь, потому что если она увеличит свою армию вдвое-втрое, то, мягко говоря, будет задействована такая длина границы, что... А как защищать всю границу? Сейчас основные бои столкновения происходят не по всей границе. А если по всей, то откуда набраться частей людей? Украина начинает испытывать реально большие трудности с живой силой, но не с техникой.